Добрый вечер, дорогие друзья. Депутаты от оппозиции вновь заблокировали трибуны Верховной Рады. Интересно, в футболках какого цвета на этот раз выйдут на ночное дежурство депутаты фракции «Удар». Это программа «Проты ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня в программе Влад Содаль, часовых дел мастер из газеты «Коммерсант», Репортаж об изнурительном труде борцов с порнографией. Модельер Виктория Грейс раскроет тайны женской моды. И группа «От винта» с фрагментом новой программы «Пилотка». Президент Янукович слетал в Россию, где до глубокой ночи в заповеднике провел переговоры с президентом Путиным. Со стороны все выглядело довольно мрачновато, не оставляет ощущения какой-то игры. Янукович хотел добиться снижения цен на российский газ, а Путин принуждал его к вступлению в таможенный союз. Но Януковичу не повезло, потому что его опередил Александр Лукашенко. Именно белорусский президент мастерски исполняет главную партию в спектакле «Нефть в обмен на разговоры» или «Газ в обмен на разговоры», добиваясь от Кремля постоянной финансовой поддержки. Москва, намаявшись с Лукашенко, от Януковича требует только конкретных уступок, а не красивых слов. Мы уже об этом публично объявили. Вот сегодняшний льготный порядок передвижения рабочей силы будет сохранен только для стран таможенного союза. Теперь вернемся к тому, как все это выглядит здесь, в Европе. Как люди реагируют на эти переговоры в Москве. Конечно, хочется жить в Европе без коррупции и с хорошими дорогами. Власть чувствует эти настроения и сейчас подыгрывает этому, но только на словах. И похоже, что это обман. Сколько лет понадобится Украине Януковича, чтобы присоединиться к Европейскому Союзу? Пять лет? Десять? У Януковича нет столько времени. Главная проблема для него ⁇ это 2015 год. Ему нужны деньги сейчас, и денег много. У него осталось всего два года. Все требования Европы, конечно, можно выполнить, и они сделают жизнь украинцев лучше. Но только это будет жизнь без Януковича. Совершенно невозможно Януковичу и его команде остаться у власти и тем более переизбраться в 2015 году президентом, если будут максимально выполнены те условия, которые нам предлагает Евросоюз. То есть придется уничтожить коррупцию, придется уничтожить избирательное правосудие. Собственно говоря, все те столпы, на которые опирается власть Януковича, ему, ему, ему же самому Расстан. предлагается да. подпилить. Наверняка люди согласны жить без Януковича, но согласится ли президент на это? Ну и будем справедливы. Вот мы все время критикуем и президента, насмехаемся над премьером. И каждый раз я вспоминаю белорусского президента. Посмеялись бы мы так в белорусском эфире. Я лично насмеялся уже на три ходки. Два раза по хулиганке и один раз как нарушитель границы. В Беларуси все строго. Аплодисменты в неположенном месте до 15 суток ареста. Анекдот в трамвае без разрешения властей – крупный штраф. Кстати, про Лукашенко свежие новости. В Минске в минувшие выходные чиновников выгнали на лыжную пробежку. Жалобы на возраст и состояние здоровья не принимались. Вы видите на фотографии, как стартует под номером 31 премьер-министр Михаил Мясникович. Справа по кадру под номером 39 неистово рвется в бой женщина с прической и макияжем. Это министр труда Марианна Щеткина. Слева мэр Минска Ладутько. Премьера прикрывает сзади телохранитель на случай, если придется вызывать скорую помощь. Все-таки человеку 63 года. А мэру Минска не повезло. Он свалился буквально на старте. Президент Беларуси в очередной раз победил в лыжной эстафете «Минская лыжня». Лет 10 проходит эта лыжня и всегда, всегда побеждает на ней команда президента. Посмотрите на его победный финиш в гордом одиночестве. Победа заканчивает эту эстафетную волку с победой! Энергично, но несколько коряво. Александру Лукашенко надо еще поработать над техникой. В чем секрет его блестящей спортивной формы? Очень важно в меру пить, но лучше вообще не пить. Ни в коем случае не курить. И умеренно правильно питаться с точки зрения есть только свое белорусское. Как все просто. Не пить, не курить и есть белорусские драники и мочанку. Он только забыл еще добавить пару секретов. Всегда брать в свою команду лучших белорусских спортсменов-лыжников. В этот раз за команду президента бежала чемпионка мира по биатлону Алена Зубрилова, которая когда-то, кстати, выступала за сборную Украины. Обычно второе место в эстафете занимает служба безопасности президента. Все по-честному. Они и также бегут сразу за президентом. А у нас в студии человек, который знает все или почти все о часах депутатов Верховной Рады. Встречайте фотограф газеты Коммерсант Влад Соды. Здравствуйте, Влад. Здравствуйте, спасибо, что вы пришли. Специально даже взяли фотоаппарат. Да. Дня без строчки, да? Влад. Так и... Расскажите, как вы стали фотографом? В школе у нас был фотокружок. Ну, в общем-то, классика жанра. Я был фотокорреспондентом школы. Что вы говорите, прямо в школе? Да, снимал всякие там пионерские линейки, комсомольские кружки. Да, было интересно. Вот. Что случилось? Да? Отличные часы, парни. Слушайте, ну вы долго реагировали. Я, знаете, и так уже привлекал ваше внимание. Дорогим почти турбионом вот и и так вот а, а эти да, очень классно да у меня еще есть вот так, такой вариант я подготовился к нашей встрече вот. и еще есть вот вот с какой-то женщиной вот. но это не депутат. Нет. как вы пришли в эту часовую тему вообще-то mm -hmm. мне эта тема ну, как бы она не есть моей основной, это как факультатив к моей основной работе. Если я работаю в ежедневной газете, моя задача делать иллюстрации к полосам, а, поскольку съемка в наших госучреждениях, там, типа Верховной Рады или Кабинета Министров, так не отличается особой угу. динамичностью, то, то есть, есть время есть время понаблюдать. Сколько у вас уже в вашей коллекции? На самом деле игры. давно снимают и выкладывал периодически в живом журнале у себя. Ну это не было так интересно. Ну просто была какая-то волна, одно время связанная с фотографиями, когда Владик Мусиенко снял часы патриарха Кирилла. Uh -huh. И вот с тех пор как-то вот все очень стали внимательно наблюдать за, за, за запястьями депутатов, политиков и известных людей. Часы для людей, которые покупают действительно дорогие швейцарские часы коллекционные. Но это скорее какой-то психологический портрет человека. Это им не нужны, не нужны часы, как атрибут, которому сверяет время. Это атрибут, которым человек выделяет себя из толпы, как говорится. Да, люди не могут выделиться чем-то другим, они выделяются подобными атрибутами. Но это как бы такой основной показатель. Какой-то ущербности, что ли. Ну, я по-другому не могу это ну, назвать. Там отдельно у меня есть судьи, отдельно есть Янукович э, со своими часами неделька. Чего больше все-таки, подделок на руках избранников народа или дорогих этих аксессуаров? Я не заморачиваюсь часами вообще. Ну, понятно, ну, как, вы не заморачиваетесь, но они потом заморачиваются как, после вашей они публикации. Они тоже не заморачиваются. Вот, вот что самое интересное, мы должны это понимать. Депутаты не об... ну, и люди, которые власть имущие, они не обращают внимания на то, что происходит здесь внизу. Нас интересуют какие-то вещи. Нас это... ну, для нас возмутителен сам факт, что на человеке там находится квартира в центре Киева, да? на одной руке просто висит. Да. И люди даже не читают там, они не читают, кто этот человек, они не читают, ну, то есть, ну, в принципе, многие э... интересуются, да? но многие нет. А в принципе, результат всегда одинаковый. Uh -huh а негодяи обворовывают страну. Специально для вас мы раздобыли набор юного часовщика. Есть схема, которая, руководствуясь которой вы легко соберете дорогие часы какой-то иностранной марки. Марку не будем называть, чтобы не рекламировать. Пожалуйста. Тоже -то собираются есть турбионы, такие же труженики, как и мы с тобой. Но они все сидят в горном воздухе в Швейцарии. Там... А кому? кому? сейчас кивы. легко, да. так, Сюда ли? Мне кажется, что не сюда. Ну, не прошло и 35 минут, как мы с Владом Содолем собрали эти прекрасные часы. И как у настоящих мастеров у нас остались лишние детали. Непростое дело быть часовым дел мастером, правда, Влад? У нас в студии был фотограф газеты Коммерсант, человек, который заставляет депутатов прятать часы от посторонних глаз. Влад Соды. Спасибо вам большое, Влад. Комиссия по вопросам защиты общественной морали опубликовала отчет о проделанной работе. В прошлом году члены комиссии просмотрели более двух тысяч материалов эротического содержания. И это только официальные данные. Всегда мечтал о такой работе. Наш журналист Сергей Андрушка проник в логово общественной морали и душевной чистоты. Сучасне Київ дехто називає містом спокуси і аморальності. Але є одне світле місце в центрі столиці. В цьому сучасному будинку очищають від погані, борються за моральністю. Тут працює національна комісія з питань захисту суспільної моралі. Наставні війни. Василь Костицький, голова національної комісії з питань захисту суспільної моралі. За запізнення я дозволяю мене відлупцювати. відлупцювати. Тут мої регалії, які я отримав за час перебування на посаді голови будяк, який вручили мені представники виконавчої дирекції Української гельсінської спілки, я не викидаю. Чи відчуваєте, що ви воїн світла? Ну, я не хотів би оцінювати свою особу такими пафосними словами. Хай це скажуть люди. У київській книгарні ми придбали книгу для дітей від п'яти років. Називається Сексуальна енциклопедія. І ще написано, що займатися любов'ю дуже приємно. П'ять-вісім років це ще передчасна інформація. Відчуваю. Під текст вашого запитання, де комісія, якщо такі книжки продаються, пан Костицький разом з іншими членами комісії переглянули за рік майже дві тисячі продукції сексуального характеру. Це офіційний звіт. Є такі ж члени комісії, які відмовляються дивитись порнографію? Є багато. Кожного разу це хтось інший. З великими труднощами дивляться ці сюжети, але ми змушені їх показувати. Під розписку дайте все це? Ну, всю цю продукцію якось видати облік всім цим матеріалам. Пропонували, можливо, гроші, щоб ви заплющили очі а, на якісь кадри. Не зверталися. Скажіть, а чи берете ви роботу додому? Я особисто беру, тільки не експертно, а іншу. Є ще... Е... Чимало аналітичної роботи. До сховища еротичної продукції нас не пропустили. Де взагалі ви зберігаєтеся цю гидоту? Відповідно до інструкції про порядок проведення експертизи, ми повертаємо матеріали заявнику. Книгу для дітей ми показали перехожим. Ви знаєте, мені навіть самі стидно дивитися на це все. Мені навіть не віриться, що таке може бути. О, це кошмар. Кошмар, звісно, для дітей. Треба більш доступно е, дітям викладати книжки. Ви вважаєте це недоступно? Ні, Чого терпімо? Це ж це нарисовано на картинках, вони так і ідіть на мамі і на папі. З пільона, як говориться. дитячу книгу для 5-8 років, голова комісії з питань захисту суспільної моралі дозволив нам показувати по телебаченню після 23 третьої години. Легко, незаметно, тонко, совершенно логично переходим от темы защиты общественной нравственности к теме женской моды. В Киеве стартует неделя моды. И традиционно свою коллекцию представляет один из самых известных и популярных модельеров Виктория Гресс. И сегодня Виктория гость нашей программы. Встречайте! Здравствуйте, Виктория. Спасибо большое, что несмотря на подготовку Спасибо. к... Очень ответственному показу вы нашли время, чтобы прийти к нам в студию. Ну, это приятно всегда приглашение. А завтрашняя ваша коллекция по счету будет какая уже для вас? Ой, я не считала. Ну, я думаю, в районе 30-й, а может, и больше. А кто из известных украинцев, украинских женщин носит ваше платье? Вы знаете, этот вопрос все задают, но я на него ну, никогда не отвечаю по причине: если человек хочет, он всегда скажет. Конечно, это похвально, что вы молчите, но у нас есть э, данные, <связано> что <связано> ваше платье, например, любит пресс-секретарь СБУ Марина Остапенко. Вы для нее, может быть, какие-то специальные потайные карманы нашивали, чтобы можно было туда пистолет спрятать. Ну, спросите у Мариши, я не знаю. <связано> Еще я слышал, что ваше платье и вообще э, вашей поклонницей является Ирина Геращенко, которая была пресс-секретарем президента Ющенко. Мы с Ириной дружим уже больше 20 лет, поэтому это, наверное, логично. Но... но она не втянула вас вот в эту народную тему, тему вышиванок? Меня очень трудно куда-то втянуть. Зачем вообще Украине моду, если есть вышиванки? И вся ли украинская мода вышла из вышиванок? Ну, вы знаете, это такой вопрос из серии. Зачем нам нужна фьюжн-кухня и ресторан, если у нас есть чудесные вареники? Всему есть место на рынке. И не нужно отделять одно от другого. Есть прекрасное там, творческое наследие, ну, скажем, фольклорное. Но оно не отрицает, потому что мир изменился, жизнь изменилась, вообще темп жизни, потребности. Все хотят удобства, комфортности и гигиеничности, согласитесь. Да? И поэтому, это, мне кажется, это очень примитивный взгляд на моду. Давайте сейчас все бросим и будем ходить в вышиванках. Но это абсурд. Виктория, я знаю, что все модельеры не любят и ненавидят вопросы о тенденциях. Ну, что будем носить? Белое, красное, черное, зеленое. Какие у нас тенденции? Вот весна, лето, осень, зима 2014 с переходом на 2015. Какие модели Думаете, а или какие цвета? Мы пудровую коллекцию а? предлагаем на лето. Все то есть голову при, надо пудр... припудрить? Нет, пудровые цвета в тканях. Мы говорим о тканях. А вы а, а спросили... Пастельные а... тона? Да, пудровые любые. Пудра каких оттенков бывает? Ну, то есть любые пастельные оттенки... Я не очень разбираюсь в антетках. Ну, пудра. конечно. Даже пудра <с перед цветами. Ну, не сам же себя пудрю. Вы же видите, там такое и а она там бежевенькая, розовенькая, коричневатая, зеленоватая. Так, еще что? Ну, просто мы предложили коллекцию вот в таких тонах. В шелке, хлопке, как бы с, с небольшими кружевными какими-то членениями. Мы попросили помощницу нашу Аню э -э, примерить одно из ваших платьев. Это из вашей новой коллекции? Ну да. Завтра будет на подиуме. Ну, вот всегда принято же спрашивать у модельеров, какой смысл вот в этих накладных карманах, вот в этих горохах? Вот. и пудра вроде не бывает серого цвета. Так мы говорили о пудре это летняя коллекция, которая так, будет в продаже. А это? а это коллекция, которая будет с осени. А поэтому... что бы вы посоветовали Анне? Каждый человек есть неповторимость. Но ну, как я могу дать совет? Во-первых, для этого нужны, для того, чтобы женщина себя чувствовала вот неповторимой, но ну, ей нужно разобраться с самой собой. Это уже не ко мне, это к ней лично. Да? Второе, как бы, ну, если есть Какое-то понимание себя в этом мире, там, вкус, образование, финансы. То есть я могу рассказать сказать совет, но человек скажет, ну, у меня, например, нет такого там финансового личного. Но ну, есть масса нюансов, которые влияют на, на совет. Я скажу, что у нас достаточно классическая коллекция в этот раз. Если исключить классическое прочтение одежды двоек, единственное, что мы побаловались, у нас будет очень супер мини-платье. Как бы абсолютно не характерно для грейс, Но я вот сама как бы в мини-плать. платье мини платье, и на сегодняшний мини -платье день... или Макси пояс. Нет, еще. это мини-платье все-таки. Макси пояс это совсем другое. Но на сегодняшний день очень много женщины носят леггинсы и очень узкие облегающие джинсы, очень узкие брюки, леггинсы. И они как раз очень хорошо смотрятся с короткими платьями. Все-таки я вытянула из вас несколько советов. Нет, ну это не совет. Это просто мое понимание, с чем можно носить короткие платья. А будет ли это советом, я не знаю. Ну, Анечке прекрасно, ну, по-моему, да. выглядит великолепно. Не, у вас чудесный помощник режиссера. А у вас чудесные платья. Спасибо. Дорогие друзья, следите за Украинской неделей моды, следите за творчеством Виктории Грейс. Мы вас поздравляем с новой коллекцией и желаем вам новых творческих удач. Спасибо, Спасибо вам большое. Оригинальная группа из города Ровно от Винта представила в Киеве свою новую акустическую программу «Пилотка». И теперь музыканты отправляются с ней в тур по Украине. Но прежде новая песня группы от Винта в нашей программе. Две почуть, а винта. а це тому, це тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки, клич в небо нас пригоди і робота. А дівчата, а дівчата навпаки, клич в небо нас пригоди і робота. А дівчата, а дівчата навпаки. Небо, питання не нове, помниш топор, і що ж я зроблю? Я від зашмаргу шлюбу земного випробовую мертву петлю. А це тому, це тому, що ми пілоти Стали рівними братами літаки. Кличуть в небо нас пригоди і робота. А дівчата, а дівчата навпаки, кличуть в небо нас пригоди і робота. А дівчата, а дівчата, навпаки. ніхто не приїже, мабуть, з бочинцям шкодить любов, бо камасутра фігур пілотажу, ефективніше збуджує кров це тому це тому що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Кличуть в небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки, клич в небо нас пригоди і робота, а дівчата, а, дівчата навпаки. Щоб не було. на долі не ставити хрест. Починаем тепер тусуватися між або стюардес. А це тому, це тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Кличуть в небо нас пригоди і робота. А дівчата, а дівчата навпаки, Кличуть в небо нас пригоди і робота. А, дівчата, а дівчата, навпаки, Кличуть в небо нас пригоди і робота. А, дівчата, а дівчата, навпаки. А девчата Веселая группа от винта с не совсем актуальным призывом, что первым делом самолета от а девушки потом, поскольку на этой неделе, 8 марта, неумолимо приближается. Это была программа Проты Ночи с Павлом Шереметом. Все будет хорошо. Увидимся завтра. До свидания.